Всем привет! Мы приехали за камином, который вчера смотрели длинный. Все-таки решили его. Домой еще приехали, все померили. У нас он отлично встанет туда. Уже приехали с Алешей вдвоем, дети у нас остались дома. Сейчас его посмотрим, проверят нам его, и мы его заберем. Год. Сейчас. Паспорт. Наш каминчик, наш каминчик. Смотрите, красота. Все, вошел? Что? Мы пока его вот так вот поставили вниз. Но вообще он будет у нас вот здесь. За место тумбочки под телевизором. Потом вам покажем, что у нас получится.